Друзья, всем привет! Забрал мопед с ТО. Короче, будут менять мозги. Короче, разгрузился в Морском. Буранит конкретно, но видимость метров 500 есть. Снег конкретный, лютый идет. Что я хотел? Точку поставить. Как бы сегодня буранит. Поставлю-ка я точку. Пользуюсь приложением Сусанин. Вот это приложение Сусанин. В Play Market. Включаешь навигацию. Чик. Чик. И оп. И он тебя находит. Вот местоположение. Фиксируем выезд. Подписываем. Так, что напишу Морской. Морской. Окей. Ну вот они все точки мои. Видно? Видно. Вот. Ну, народ. Пешком много народу. Видимость человек 20. Сейчас посмотрим, как на снегоходе. Ну, поедем сейчас прямо оттуда уже посмотрим. Может, под Сосновку рванем. Глянем сейчас. Взял мормышку, взял ратлин, взял блесна. Будем испытывать, пробовать. Ну, короче, проехал 10 километров. Хотя по навигатору было 7. Не знаю. То ли что погода плохая, то ли что, непонятно. Ну, наст хороший. Воды как бы я не увидел подо льдом, под снегом. То есть я думаю, вообще смело можно здесь гонять. Ну, собаку видел одну. Ну, в плане мотобуксировщик. То есть лучше стало, чем было. Но отдельно еще внимание, сейчас ехал. Бутылки торчат стеклянные. Вот, блин, мужики, вот вы такие свиноты, что ли? Вот, ну, пришел ты, пожрал водку эту. Ну, ты забери ее с собой. Ты же ее как-то приволок сюда. Нахер ты ее вставляешь в лунку. Потом люди поедут на машине, к примеру, и порежут. Либо гусянку. Неужто такая свинья, блядь? А еще такой вопрос. И тебя же кто-то привез. Потому что очень далеко от берега. Ну, блин, товарищи, вы смотрите за своими, которые на Бухаче вообще конкретном. Нахер он такой нужен, пассажир? Выпил, брось ее в машину, да и все. Нет, так ну сожри ее. Вообще капец, бутылки 4 торчит, просто стекло вообще. Короче, глубина 7 метров. Блесну только опустил, сразу куча подходов, вообще немерено просто. Вот. Непонятные какие-то полосы. Ладно, сейчас посмотрим, что за рыба. Взял мормышку, без мотылку. Тоже хочу попробовать. Получится, нет, что. Ну, ветер сегодня что-то конкретненький. Он кого-то черканул сейчас. Царапнул кого-то сейчас. Блесну не вижу что-то. Ладно, сейчас посмотрим, что да как. Переехал вот чуть подальше, коса идет. Сейчас, короче, 2 метра. Рыбы нету. 2 метра, вода грязная. Ну, не совсем такая черная, ну, мутная, короче. Нечистая. Сейчас вернусь обратно. Был на 6, там маленько дальше пройду, там уже будет 10. Попробую там, но если нет, поеду к берегу обратно, к левому. Что-то мне здесь не нравится ничего. В плане вообще ничего нет. Мне интересно. Даже подходов нет. Ну а так, ну видимость очень плохая. Берегов не видно. Народу мало. Так что, ну, собаки пойдут. Местами наст есть, но у нас такой толстый, то есть
буром буришь сантиметров, наверное, ну 7 он точно промерз. Нормально. Так что на собачках вообще смело. Ну а в машинах, смотрите сами насколько вы подготовлены. Короче, поставил колотый лед, ничего, поставил убийцу судаковую, запрещенку. Пока по нолям. Сейчас посижу минут 5-10 еще. Пока чая нет, перееду. Встретил мужичка на снегоходе. Тоже поклевки не было. Сильно буранит. Короче, переехал я на 11 метров. Пока тоже тишина. Но ветер, как обещали, 5-9. Я думаю, с порывами будет побольше. Короче, пока шляпа. Сидел на 11 метрах. Какой-то бешеный. Ну, вода какая. Это видно будет. Такая. Посидел, короче. Один какой-то бешеный подлет был, и все. Подход, подлет. Короче, пролетел мимо даже. Я не знаю, но нет. Поехал я дальше. Ну, прям. Друзья, переехал ближе к ГЭСу. Блин, вода чистая. Километра 3, наверное, отъехал от того места. Ну, напротив морского 7-8 километров. И ближе к ГЭСу. Глубина 10 метров. Так. 10 метров. Ну, что-то есть, что-то показывает. Пол воды. То ли коряги, то ли бель. Сейчас покидаем. Ну, радует, что вода чистая. Да ёшкин свет. О, 3 снегохода здесь. Короче, с 11 переехал на 9. Сразу подходы начались. Судачок есть. Ну, пока не берет. Вот подошел, должен ударить. Нет, отошел. Короче, пурга конкретная. Конкретная. Местами нас почти вода. Аккуратно. Надо прилипнуть. Да, друзья, такая рыбалочка. Жесть вообще. Короче, ветер. Подходы были, это, короче, не судак, по-любому, потому что это либо окунь, либо ёрш. Ерша я тоже так видел. Он буграми такими поднимается. Ну, у меня мотоля нету. Парни там сейчас подъедут, может, мотоля подвезут. Попробуем. Ну, короче, у кого не спрашивал, у всех классно не клюет. Так что пока так. Подходы вот эти были только на 9 метрах, короче. А на 10, на 11 голяк. Ну тут человек 6 снегоходов лазит посередине между 45-м и морским. Ну пока толку никакого. Кто не поехал, пока можете просто наслаждаться домашним уютом. Ну ветер такой. С порывчиками нормальными. Сейчас, короче, я пообедаю. Время уже сколько. Ну местами я прям гусянка утонула. Прям плыл, короче. Так что, блин, и под снегом ничего не видно. Короче, обед. Друзья, первый. Сверху спускался, он такой зачетненький. Вон, подходы начались. Сверху вижу, спускается. И прям вниз потянул я.
блеснул. Просто придавил, все. Не бил ничего. На убийцу, друзья, на убийцу все. Так что работает блесенка. Ну, берет. Ну, просто как вот бук. Он сверху шел и на ней, на блесне повис. Потянул вниз ее. Ну, это первый за весь день пока. Собрались кучно, но тихо. Один с Волги, два максимум. Наверное, один. И тише. Не хочет. А у вас как дела? Никак? Я одного поймал. Ну такой нормальный, зачетный. Да вон чуть подальше стоял. Но главное, хоп, идет сверху и прям повис на блесне. Вот так вот жук и все. Не без удара. Вот, он сверху прям раз на блесне повис. А там что, на 31-м не ловите? Я туда не ездил сегодня. Нет, у меня снегоход на ТО стоял. Вчера были люди, не очень. Как ну, все. мы были вот здесь, Все, да? а до этого Ростова, до обеда. Долетели, кругали нарезали. Морской же вот он. Вот. Ну. Кто-то и ловит. У меня сейчас подход был, блядь, и все. Короче, отъехали от всех. И вот он взял зачетненького, хорошенького судачка. Замерили 33 ровно сантиметра. Вот так вот, друзья. А народ весь рассосался. Но я думаю, скоро к нам приедут. Ты его прибери. Взял на шестерку, колотый лед. Вижу отсюда. Ну я взял двух на убийцу. Есть рыбка-то. Он тащит сосед. Может, включили? Был хапок. 2 минуты. Короче, поймали по одному. Все закончилось. Второго хапка. Ждем. Друзья, поели. И вот он подошел зачетный со второго раза. 33 ровно. Есть судачок, не берет. Ну, или плохо берет. Может, не включили еще. Ну, блин. Хороший судачок такой.
переехать уже. Стоим. Подходы есть, но не весь берет сюда. То есть активные, есть неактивные походы. Ну, снежная буря ушла в другую сторону. Здесь у нас ясно сейчас стало. Вот. Взял я бур себе под шуруповерт в магазине Рыбакам Удачи. В описании будет ссылочка, можете посмотреть. Лучше айсберга, не закусывает и легче раза в 2. Айсберг мне не понравился вообще. Цена не та, и еще и выворачивает руки. А этот легенький, он, я не помню, как называется. 5 букв каких-то там. Вот. Ну там по блесна, по ратлинам тоже будет ссылочка. Заходите, смотрите, ради интереса хотя бы. На видочке, может кто-то что-то ищет, найдет. Ну, судак, короче, вроде и неплохой, нормальный, но редко, очень редко. Ну, что ждем, может быть вечером что будет. Сидим на судаке, подходит, не берет. Посередине моря между Сосновкой и Морским. Я уже понял. Да? Ну, парней, говорит, это метра полтора от дна клюет. Ну, не у всех, конечно. Вот так вот стоило отвернуться. Оба. Влад каждой девочке рад. Надергал. Короче, подходы есть. Пацаны на колотый лед на шестерку ловят. Высоко от дна, то есть где-то метр с лишним. Метр 20, может, метр 30. Они штук по 6 взяли. А у меня только подходы и все. 2 раза тюкнул. Ну, бьет так жестко. Ударяет. Ну, как бы, что-то все равно не нравится блесна. Поставил 7 колотый лед. Судак-то нормальный, кстати, весь. Прям мелкого мало. Вот, отец подъехал, угостил нас конфетками. Спасибо. Кончился хапок. Ждем, обсуждаем. Рыбнадзор, говорит, в Красном Яру работает. Ну, да? Далеко. Ну что, друзья, 5 часов. Подходы есть. Рыба не берет. Народ маленько разъезжается. Вот так вот. Парни неплохо половили. Клевал на 7 метрах. Сначала на 11, потом на 7. 7,5, 8. Ну еще 20 минут посидим, заваливаем. Так, друзья, вот колотый лед. У меня 7, а у парней 6. Вот он на нее начал кусать, а все остальное игнорил. Пацаны неплохо половили. Вот такая только 6 работала. А до обеда убийца с удачей, с красным галстуком. Так что всем счастливо, всем пока, всем натянутых лесок. С вами был канал Рыбалка в Сибири.